быстренько в церковь торопимся. Я святой водичкой окропиться, а волк музыку пасхальную послушает. Я что-то глуховато стала. Подойди ко мне, мой постненький, поближе. В храм мы идем на службу праздничную. Как же знаю, Пасха сегодня. Я вот тоже себе в честь праздничка наряд новый приобрела. Буду по лесу щеголять, пусть все завидуют. Да что ты, лисонька, разве так Пасху празднуют? А как еще празднуют? Пойдем с нами, увидишь. Ну что ж, прогуляюсь. Шумите тут, спать мешаете. Эх ты, косолапый, все Рождество проспал. Хочешь и Пасху в берлоге проваляться? Весна ведь уже. Пасха, это я знаю, это я слышал. Так ведь праздник нам и выходной дополнительный, чтобы поспать. А то для чего он, праздник-то? Что ты, Миша? Разве Пасху так празднуют? А как празднуют? Пойдем с нами, увидишь. Мы ведь в храм идем на службу пасхальную. Идут они вчетвером, беседуют. Вдруг навстречу им зайчик. Здравствуй, зайка. Что ты такой испуганный? Да вот не пойму, что вокруг происходит, почему торопятся все куда-то, отчего колокола звонят так громко. А ты что, не знаешь разве, что Пасха сегодня? Я еще ничего не знаю, я только вчера родился. А чего так засияло нынче солнышко с небес? Пасха света настала, мы поем «Христос воскрес!» В храме праздничные лица и звонят колокола. Станем радостью делиться, Пасха светлая пришла. Спасибо вам, теперь я все понял. Куда же вы идете? Идем в храм на службу пасхальную. И я с вами.